Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я покажу вам, как сделать вот такой вот замечательный камин. Так, что нам понадобится? Нам понадобится любой блок, из которого вы хотите сделать камин, адский камень, факел редстоун, раздатчик, липкий поршень, красная пыль, стеклянная панель или вот железные прутья и рычаг. Ну, я предпочел стеклянную панель. Так, что надо? Ставим вот здесь вот так вот два блока. Через блок еще два блока. Выкапываем здесь 3 блока. Ставим сюда липкий поршень. Ставим раздатчик. Рядом с раздатчиком мы проводим красную пыль. Вот так. И ставим ее на раздатчик. Это можно сделать, нажав на Shift и ударив правой кнопкой мыши по раздатчику. Далее ставим на раздатчик факел. Это точно так же делается. Так, что нам дальше надо? Ставим сюда. Закрываем это. Далее ставим адский камень. И закрываем вот так. И еще главное не забыть огненный шар. Так, огненный шар. Вот, все. И вот так у нас получился камин. Так, и говори уже сам, главное не забыть рычаг поставить, и сам же его забыл поставить. Так, ну вот, все. Вот так работает камин. А, вот хотите его закрыть. Вот, допустим, у вас здесь стена, да? Ну, все, просто закрывайте. Вот так. Это я сделал здесь другие каминчики. Вот здесь вот лучше для красоты поставить светящийся камень. 3 блока светящегося камня. И ну вот здесь доделать просто. В общем, все. С вами был я, Егош. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока.